Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Дмитрий, и вновь наш канал, посвященный каминному и печному оборудованию, с вами. Как вы уже, наверное, заметили, сейчас я нахожусь в таком очень уютном интерьере, и сзади меня располагается красивый камин шведского производителя Caddy. С шведским производителем Caddy, дорогие друзья, мы уже успели вас познакомить в недавнем обзоре. Я вам даже скажу более, как раз таки в нем участвовал именно вот этот угловой камин под названием Caddy Maxet. Но сегодняшний наш видеокаст сделан неспроста, ведь камину, который находится за моей спиной, уже более 18 лет. Хочу напомнить вам, почему нас в свое время так заинтересовал шведский производитель каминного оборудования Caddy. Первое — это, конечно же, качество выпускаемой им продукции и материалы, которые используются в облицовках и непосредственно самих топках, или как еще их называют, инсерты. А непосредственно топки выполнены из литого чугуна, толщина которого варьируется от 8 до 18 миллиметров. Подвижных деталей минимум, непосредственно только дверцы, которые очень плотно и герметично прилегают к топочной камере. Материалы, которые используются в облицовке, это вулканическая пемза, о характеристиках которой мы очень уже много раз говорили, и камень оливий, который является одним из лучших теплоаккумуляторов в каминном и печном оборудовании. Именно благодаря аккумуляционным свойствам, заложенных в данном камине, время его остывания варьируется от 10 до 16 часов, что является просто фантастическим показателем. Ну что ж, наш самый главный сегодняшний интерес — это увидеть, как себя ведет топка, да и в общем весь камин после практически 20-летнего опыта эксплуатации. Поэтому для этого нужно его разжечь, чем мы сейчас и займемся. Ну что, наша 20-летняя топка вовсю уже разгорелась. Мы даже уже поменяли несколько кладок дров. Успели немножко поиграть с огнем. И хочу сказать, что просто фантастически она себя ведет и показывает. Демонстрация герметичности топочной камеры, она просто не нуждается, мне кажется, в каких-то дополнительных объяснениях. Просто вы сейчас сами все увидите. Вот у меня в руках ключ. Это такой фирменный элемент компании Caddy. Вот мы перекрыли паточки кислорода, и все. Наши дрова перешли в режим тления. Сейчас. Как только мы обратно включим поддув, они в течение быстрого времени у нас разгорятся вновь. Вот у нас уже появился чуть-чуть огонь. Если мы приоткроем немного топочную дверцу, у нас очень быстро разгорится вновь дрова. Но это элемент как бы вспомогательный при открыть дверцу, да. На самом деле, если подождать дольше, то он разгорится, в принципе, и без открытия дверцы. Что можно отметить? Большое обзорное стекло. Это действительно есть, и у нас постоянно работает вторая камера, которая пишет, как горит огонь, как происходят все манипуляции с ним. Вот поэтому, как я уже сказал, тут слов в принципе и не надо. В режиме тления, в режиме экономии дров топка может проработать всю ночь, и на утро, проснувшись, вы увидите еще угли, непосредственно на которые вы можете кинуть новые дрова, и у вас все это опять схватится, и в принципе это бесконечный такой процесс. Мы, кстати говоря, были зимой 2012 года в загородном доме, где в кирпичный камин открытый была установлена как раз таки 210-я модель Caddy. Вот. И там хозяева живут постоянно и топят ее круглый год.
И тоже там уже лет, наверное, 7 она точно стоит, если даже не больше. Таким образом, шведский производитель показывает действительно высокое качество непосредственно своих каминов, своих инсертов. То есть 210 модель, и не только ее, их очень много. Можно адаптировать и в открытый камин, и в облицовку. На самом деле вариаций очень много. Все вот зависит от, наверное, фантазии только непосредственно человека, который хочет себе приобрести камин. Ну что, мы закроем. Мы видим, как красиво горит пламя. И по теплу, по даже лучевому теплу, это очень мощная топка. Если вы хотите обогреть помещение, то она действительно за короткий промежуток его до оптимальной температуры уже нагреет, даже зимой. Вот, и вы будете себя чувствовать комфортно. И, кстати, тоже очень любопытный момент. Мы видим, что тут Кэдди написано с 3 буквами D, хотя, как мы видим на том же самом каталоге, у Кэдди сейчас в названии используются лишь 2 буквы D, что произошло после ребрендинга, который компания произвела в начале 2000-х годов. Также нельзя обойти вниманием и вот данный элемент управления, вот этот ключ. Именно с помощью него и происходят все манипуляции с кислородом или даже с открытием дверцы. У нас внизу есть специальная такая кнопка, рычажок, нажав на который мы вот так вот открываем дверь. Это раз. Ну, чтобы непосредственно мы не могли обжечься. Также с помощью него происходит контроль подачи кислорода в топочную камеру. Вот таким вот образом. В данный момент топка у нас горит в интенсивном режиме. Вот. Тепло, конечно же, от нее исходит максимальное. Ну и сейчас мы перед заключением перейдем ее в режим экономии дров, в режим длительного горения, и увидим, как это все четко сработает. То есть мы видим, что у нас просто-напросто сдухает пламя и остаются лишь угли. В таком режиме наша топка может работать ночью. Но можно на самом-то деле чуть побольше, чуть-чуть приоткрыть. Мы видим, сейчас происходит дождь дымовых газов. Красиво очень это все выглядит. Вот в таком режиме наша топка всю ночь будет тлеть, отдавая тем самым тепло и экономя дровяной ресурс. Ну что ж, дорогие друзья, большое спасибо, что вы продолжаете нас смотреть. С вами был Дмитрий, наш оператор Сергей, шведский производитель каминного и печного оборудования Кэдди и камин Максет. Всем пока!